Мамы, через 20 секунд вы выкинете свои дождевики для колясок, потому что у меня для вас есть кое-что интересное. Это супер дождевик для любой коляски. У него пластиковые окошки на молнии, непромокаемая ткань Оксфорд. Также в комплекте идет сумка. А как я вам дышать буду? Спокойно. Тут есть вентиляция для воздуха. И сам дождевик не герметичный. Вы можете, не снимая дождевик, посадить или достать ребенка. И удобно же. А если ваш ребенок на прогулке капризничает так же, как моя сестра, то можно сделать вот так. Ну вот и тишина. Ну что, у вас остались сомнения, что этот дождевик лучше цыпленка? Сестренка, прости. Нет! Ну как? Ну ты гад!